я хотел еще раз бы подчеркнуть, что стратегическое направление Украины евроинтеграция. И а, это направление а, то есть, чрезвычайно важно и для президента, я не представляю, как это не а, защищает. от есть, а, возможные ошибки, или то, что сейчас происходит, но а, то, Насколько успешно пройдет саммит и насколько действительно Европейский Союз покажет Украине реальную перспективу членства. То есть нельзя постоянно интегрироваться в закрытую курицу. То есть даже здесь присутствуют представители, я думаю, все, все рационалисты. То все, есть все, им тоже не живет исключительно какими-то идеалами. Нельзя интегрироваться и проводить сегодня болезненные реформы в Украине с перспективой 15-20 лет членства в ЕС. один президент, который имеет 5 летний срок, но в лучшем случае 10 лет, никогда не будет проводить болезненные реформы для того, чтобы, как в советское время, строили бесконечно коммунистическое будущее. То есть для нас я не хотел бы, чтобы Евроинтеграция превратилась в бесконечный беспочвенный, бесплодный проект построения коммунизма в Украине. То есть для этого как бы то есть заниматься внутренними реформами. Поэтому ключевой вопрос, и этот, на этот вопрос должен ответить сам Украина ЕС, это четкие сроки членства. 5, 10 лет, 3 года. Но без этих сроков и восточное партнерство, и вся остальная евроинтеграция просто превращается как бы в постоянную говоримую. То есть любой политик, будет ли это Дядрокович, Либо Тимошенко, Либо Ющенко, неважно не кто, будет просто играть на, на этом поле. Должны быть четкие сроки. Второй вопрос ключевой. Опять а же, для Европейского союза. На сегодняшний день в Европейском союзе не ответили на один из ключевых вопросов. Какой а, они хотят видеть Украину в Европе? Они хотят видеть Украину деградированной сельскохозяйственной страной? либо же они ее хотят видеть э аэрокосмической стороной, высокотехнологической стороной, которая она до сегодняшнего дня еще является, несмотря на 20 лет э деградации э технологической, особенно последние 5 лет. То есть поэтому вопрос места и роль Украины в системе европейского разделения труда один из ключевых. Это вопрос ЗРТ, э зоны свободной торговли. То есть поэтому один из ключевых вопросов то есть да, ценности, да, мы все европейцы, мы хотим построения демократии в Украине, и мы европейцы, то есть мы в Европу идем. Ключевой вопрос, такой же как вопрос для а, представителя Германии, либо представителя Великобритании, Франции или других стран. Украинская продукция идет на европейской рынке или нет, или мы играем в одни ворота? или а, зона свободной торговли, это откры, а, открытие рынка для европейских товаров для Украины, закрытие европейского рынка для украинских товаров. Поэтому, вопрос, а, а, возвращаясь опять же к России, заинтересована ли на сегодняшний день Россия в развитии, инновационном развитии и модернизации Украины? Я считаю, что нет. Иначе бы, скажем так, был бы совершенно другой разговор. То есть, это как бы, то есть, а, аргумент а, против тех, кто считает, что да, нынешнее руководство проводит а, исключительно пророссийскую политику, направленную на как бы, поглощение России и Украины. Да, Россия не заинтересована в том, чтобы, скажем так, вот Южмарш развивался в том контексте, который будет у, укреплять независимость Украины или как бы, перейдет его на другой технологический уровень, либо же отложит самый Антонов все эти переговоры, они нам чрезвычайно сложны. Поэтому на конечном счете выдавливают в Азию. Поэтому э, украино-китайские отношения и выстраивание нового, нового формата отношений Украины э, в азиатском и регионе, это как раз вот попытка э, найти таких партнеров или вывести на отношения на такой уровень, который позволит Украине создать базу для инновационного развития, проведения внутренней модернизации. Мы не хотим интегрироваться в Европейский Союз, как Словакия, либо же Литва, Украина крупная, индустриальная, технологическая, индустриальная авиакосмическая страна. То есть это не просто 46 или 40 миллионов, скажем так, хороших чернозем. То есть этот вопрос, то есть как должное повезли меня. Молодец. very The question was asked uh, about the, uh, the EU's vision uh, of Ukraine inside the uh, funding of uh, EU member states. Uh, I, don't think, I don't think that um, um, such precedent um, uh, exists. No one could say, for example, Poland or Czech Republic or Lithuania, what kind of uh, uh, countries development um, the EU of 15 at that time member states. We like to see. Um, I think it's up to the Ukrainians to, uh, to, to, uh, uh, to establish the uh, development strategy. It's up to the Ukrainians to, to, to see what kind of uh, member state of the, of the Ukrainian or Ukraine wants to be. Definitely, from the EU perspective, uh, if Ukraine just just EU. It will uh, join the EU as the uh, full member of the family with uh, all its uh, rights, with shared sovereignty, because this is the principle of European integration, but uh, with um, free will to, to develop its, uh, its uh, economy. It's a, it's a large country, as it was said, so I don't think that there is, um, it's my private opinion, I don't think that there's a need to specialize in one or two sectors for such a large country like Ukraine. Если это так, то у маленьких стран, таких как Люксембург или Словения, чтобы быть экономически жизнеспособными и конкурентоспособными, они могут специализироваться в некоторых но я не думаю, что это так. Почти не поймете, как эти семьи справляются с Россией. Прости. Ну, проблема космического воздуха, строительного. Для того, чтобы делать какие-то выводы, вы поговорите со специалистами руководителями руководителями. Они вам расскажут, как они строят сотрудничество и что для них очень важно высокие технологии, они не рождаются просто так, они требуют серьезных финансовых вливаний. И это не говорит о том, что не надо сотрудничать с Китаем. У нас сотрудничество с Китаем более широкое и более глубокое, чем, например, в Украине. в Украине. Речь идет о интеграции в этой сфере. Эта сфера, Украина имеет такие предприятия, такие нарушенные исследовательские институты, которые ценятся во всем мире. Но они десятилетиями взаимодействуют со своими коллегами в России, потому что был единый комплекс, и развивать это очень сложно. И, и этот комплекс, он работает уже на международные проекты, не просто на российско-украинский проект. У нас есть международные проекты в космической сфере с участием Соединенных Штатов, с участием Европейского Союза. Поэтому это за мной, да, это вчерашнего. А хто ж у мене це? Тільки мігнути я там і Євген про те, сказав, що Росія не зацікавлена в розвитку високотехнології в Україні. Тому що пан Роску вже сказав, в принципі, із того, що ми бачимо, і з того, як іде переговорний процес, я б сказав, що така зацікавленість все ж таки є, виходячи саме з інтерованості з двох систем, з спільною історією хто виробництво, таке інше. Така зацікавленість є. Звісно, на переговорах Росією стоїть власні інтереси, це звичайно. Просто Україні треба знайти того, що ті рішення, які затвердили об'єкти і став доступним для розвитку наших виробництв. Тому що з Китаєм, звичайно, півтора мільярда інвестицій, це дуже гарно. Це найкращий мізик Китаю, який був за всю історію нашої відносини. Це можна так сказати. І дорога до різбається гарно, але проблема його прому все-таки це не менше. І друге це така питання, що до саміту треба визначити терміни купону і єс, я б сказав би так, що саме зараз, коли переговори вийшли на конкретні, абсолютно конкретні речі, такі дорожні карти для відголового режиму, такі ще тропаються кожного українця то просто з точки зору конкретного переговору, який ведемо переговори з Європейським Союзом, зараз ставить напевно те запитання, коли нам вести те, що подається, було б абсолютно я думаю, що політично Європейський.